Те, що настала так, останній вистріл був в суботу без 5.12. Якби є провокація зі сторони ЛНР, але ми на них якби не ведемося і робимо своє діло. Спілкуємося с населением, проводим социальную работу. Неделя тишины на линии фронта в станице Луганской. Проверить обстановку в районе прибыл спикер АТО Руслан Ткачук. Подполковник признается, сводки по Луганщине не отличаются от реальной картины. В станице тихо. Террористы не стреляют, и это вселяет надію, что это створить подставы для того, чтобы подалі выполнились минские домовленості. Батальон торнадо базируется в 500 метрах от первого блокпоста, так называемый ЛНР. В последние два месяца ребятам на передовой пришлось не сладко. В командовании батальона не скрывают, что за это время было много убитых и раненых. Мирное не исключение. Мы местных поддерживаем. Людей осталось, ну, пенсия, там, ну, кто дети, там, старики. Вот еду им восемь, кормим, потому что тоже все сидят точно так, как они, ну, мы как они сидим без света, воды, газа, электричества, они в одинаковых условиях абсолютно. Он, побомбили, поехал, объезд сделал территории, проверил. Перед перемирием у меня каждый день жили гибли мирные жители, вот по, району, а там один, два, три в день. Отбомбили под вот ночь, поехал, мертвых посчитал, позвонил, приехали и забрали. Почти у каждого торнадовца появился второй день рождения. У Марика эта дата 9 февраля. Снаряд града прилетел прямо в комнату к бойцу. Там вечер, все уже ложились спать. И тут я смотрю напротив, и за окном начинаются вспышки яркие после залпа. Я только встаю обуться, вот там вот напротив стула и взрыв в этот момент. Я успел только руками закрыться в голову от кирпичей. И так попало, тут отставал. За секунду до этого могло в голову попасть. 15-20 сантиметров от головы прошла эта труба. Больше всего подарков со стороны ЛНР было как раз до перемирия. Так была практически разрушена Кондрашовская амбулатория, в которой базировался батальон. Бойцы не унывают и признаются, готовы воевать, даже если не будет продовольствия и оружия. Однако в мирное решение конфликта не верят. Считают, с отводом тяжелой техники станица перестанет быть частью Украины. Еще мы в виде еда, просто с большой линии. Просто якби, Переконані, що займуть цю займуть територію і потім будемо жалкувати про це. пока тишину нарушают одинокие взрывы. Однако военные объясняют, это наши нашли и уничтожили очередную растяжку. Мирные жители радуются покою, разбирают завалы, молятся и верят, что тишина плавно и незаметно превратится в мир. От войны устали. Виктория Ковалева и Петр Ковалев. Для Донбасс Реалии. Радио Свобода.